Это тупи с вами снова Салана Микс. Сегодня будем записывать видео о Кинато. Я сегодня буду отгадывать Иван Гая и Пирамида. Давайте приступим. Вас, п ваш, ваш персонаж женщина? Нет. Ваш персонаж связанный из масла? Да. Вашего персонажа больше двух миллионов подписчиков на Ютубе? Да. это у вашего персонажа золотая кнопка. Да. Ваш персонаж имеет отношение к Рузелю? Нет. Конечно, Иван Хайзай будет. Да. Иван Гай, Иван Гудской. Да, правильно. Продолжаем. Ваш персонаж... Вот, гадовать Ваш персонаж пьет масло? Нет. Ваш персонаж жен... женского пола? Нет. Вашего персонажа лицензия на Майкрафт? Да. У этого персонажа домашнее животное? Нет. Есть. Нет. Имеет ли Ваш персонаж отношение к команде? Нет. И зал Ваш персонаж? и Ваш персонажа, я не знаю. Ваш персонаж поведал кого-нибудь? Да. Ваш персонаж поведал, я не знаю. Нет. Да, этот персонаж играет, он еще и свет. Нет. Вашој персонаж само не да. Вашој персонажа ги таале спојет, да. Питале ли убити вашој персонажа, да? Ја думаю пирамид, лат копсом. Да, возгадал и пирамид Давайте вику отгадаемся. Давайте отгадывать жену Филомила. Ваш персонаж шутник ломашу? Нет. Ваш персонаж девушка? Да. Ваш персонаж ребенок? Нет. Ваш персонаж связан с игрой Майнкрафт? Нет. Ваш персонаж посещал Японию? Нет. Этот персонаж сейчас в Москве? Нет. У вас у персонажа есть канал на ютубе? Да. Вас, ваш персонаж то связан с компьютерными играми? Нет. Этот персонаж за настоящее время не замужен? Да. На фейвере он Да. Если у вашего персонажа ребенок? Нет. Вашего персонажа кошка? Нет. Вашего персонажа под подвязку глаза другие цвета? Нет. Ваш персонаж снимал видео о декоре? Нет. Вашего персонажа есть собака? Нет. Ваш персонаж потерял ребенка? Я не знаю. Вас персонаж связан с Возможно, частично. Ваш персонаж живет в Америке? Нет. Вас персонаж из мира куинавии? Нет. На и ваш персонаж макияж, да. Вас персонаж снимает? диавай нет. Если, у, если коту, ваш персонаж? Нет. Вас персонаж был в реме Ну, я не знаю, кем она была. Вас персонаж украинец? Да. Вас персонаж ведет... Видео? Водки да Нет. Вас персонаж имеет отношение к спорту? Нет. Вас персонаж показывал по телевизору? Нет. Вас персонаж снимает за запаковки посылок? Нет. Вас персонаж очень вам близкий? Нет. Вас персонаж ходит на работу? Нет. Ваш персонаж девушка? Нет. вас прошу на... Я думаю, что це Вика А... Вика Авраменко блогер. Да, в да отгадаю вам. Давайте як уже Вику отгадаем. Давайте отгадаем Виктора Петровича Баринова из кухни, знаете? Давайте починаємо отгаду. Починаем. Имеет ли Ваш персонаж отношение к массу? Нет. Ваш персонаж женщина? Нет. Ваш персонаж связан с сервером Майнкрафта? Нет. Ваш персонаж стал заменить им благодаря компьютерным играм? Нет. Ваш персонаж больше 20 лет? Да. Ваш персонаж застреливанный на ютубе? Нет. Ваши персонажи существует в реальности, да. Вашему пер персонажу старше 40 лет, да. Ваш персонаж был главным государством? Гос Нет. Ваш персонаж еще жил, да. Ваш персонаж работает в Москве? <coughs> да. Ваш персонаж Певец? Нет. Ваш персонаж за <coughs> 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 Я заболел трохи. Занимается по литу по литкой? Нет. Ваш пер... ваш персонаж ведущий телепрограмм? Нет. Ваш персонаж актер? Да. Ваш персонаж из сериала, сериала Лонины? Нет. У вашего персонажа есть ли, лысина? Нет. Ваш персонаж из канала СТС? Да. Ваш персонаж из сериала Кухня? Да. Ваш персонаж связан с зайцами? Нет ваш персонаж лидер в своей группе, да. Ваш персонаж пьет много алкоголя, да. Что за откадай? Я думаю, это Виктор Петрович, шеф-повар сериала «Кухня». Как бачите, отгадала кинатор. Его нам не пришло... О не смогу мне Давайте ставьте лайки, пишите в комментариях, что вы хотите еще видеть. И всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока.